Я попробовал э, отстреляться со всех видов оружия, практически, которые находятся на э, этом э, нашем БТР, БТР украинского производства. Впечатления самые позитивные: от э, системы управления, от э, системы наведения, от ощущений при стрельбе, от точности выполнения стрельбы. И я хочу сказать, что э, это первые единицы техники, которые мы получили на вооружении национальной гвардии. На практически, э, этот БТР вооружен по последнему слову. Есть система навигационная, все необходимое для ведения боя присутствует, э, очень легких в управлении. Э, я хочу сказать, что на таком БТР действительно можно выполнять серьезные задачи по защите нашего государства. И э, вы видите, видели, когда я выполнял упражнение, насколько точно э, бьет оружие с этого бронетранспортера. Хотел бы сказать, что мы буквально в течение недели значит, перевооружаем Национальную гвардию именно на такие БТРы. Мы уже получили первые 40 БТРов. Вот они сейчас проходят обучение экипажей. И в ближайшее время мы их принимаем на вооружение. Первые 10 будут приняты в течение двух дней. Они изготовлены в, в Харькове. Значит, вооружение, скажу только вооружение БТРа. значит он вооружен автоматической пушкой 30 мм очень эффективное средство для поражения и ведения огня по бронированным целям. Он вооружен ПКТ пулеметом для ведения огня по пехоте противника, а также автоматическим рантометом 100 для Ведение, опять же, огня по живой силе противника. Я еще раз говорю, что очень удобный БТР, очень надежный БТР и очень эффективный. Хотелось бы поблагодарить наше правительство за то внимание, которое было оказано национальной гвардии и за ту технику, которую мы сейчас закупаем. Это только первые шаги. До конца мая мы закупаем и другую технику очень серьезную. Вот, и первые оперативные бригады они будут которые уже создаются будут оснащены по последнему слову для того чтобы выполнять задачи которые стоят перед нами